Здравствуйте! В эфире программа «Будьте здоровы». Меня зовут Елена Бондаренко. Каждую неделю мы с вами обсуждаем новости медицины, говорим о лечении и профилактике различных заболеваний. Наша программа выходит в прямом эфире, и вы можете задавать интересующие вас вопросы гостям в студии. И вот что мы покажем сегодня в программе. Найти и осмотреть. По области идет диспансеризация 2017. Врачи снова выходят за пределы поликлиник. Покрошить и заварить. Народная медицина знает немало рецептов, чтобы справиться с храпом. Вацотерапия. Этот вид физической нагрузки подойдет тем, кто любит плавание и массаж. Не стоит думать, что храп является обычным, присущим тому или иному человеку свойством. Такая особенность не только мешает окружающим спокойно насладиться сном, но и является очень тревожным показателем, который указывает на нарушение здоровья. О чем сигнализирует храп и как от него избавиться, мы поговорим через несколько минут в студии с Александром Рудзевичем, заведующим лор-отделением взрослого стационара 2-й областной больницы. Если у вас есть вопросы по теме нашей беседы, их можно будет задать гостю по телефону прямого эфира. А пока о том, почему врачи идут на предприятие. Студент Бахтияр Нуртазиев сегодня прогуливает занятия по автомеханике, но пропуски не считаются. В эти дни медосмотр проходят все учащиеся и преподаватели колледжа. Без суеты не мотаться никуда. Да, тут все удобно сразу на месте. С этого года количество анализов при диспансеризации выросло. Впервые всем предлагают сдать кровь и на ВИЧ, поэтому медики привезли с собой несколько коробок инструментов. Пробирки, штативы, иглы, перчатки. Еще завтра будем работать. Останется и на завтра. Чтобы удобно разместиться, гостям пришлось занять медпункт и даже несколько комнат в студенческом общежитии. Привезли и аппаратуру. Например, этот прибор сам выявляет аритмию и прописывает на кардиограмме дополнительные показатели. Проблемы с сосудами наблюдается, а это даст мне знать, как у меня на сегодняшний период состояние здоровья. Как бы идти, студенты всем лень, далеко, еще что-то. А тут удобно, что они приехали и здесь сразу же пройти. За несколько дней обследования пройдут 300 студентов и почти сотня сотрудников колледжа. Кому-то после диспансеризации придется даже сменить образ жизни. Никита только что проверил дыхательные органы. В 19 возраст легких у парня оказался старше на 5 лет. Мне пришлось забросить спорт, и в какой-то степени я скатился. Ты куришь? Год. Да. Как думаешь, курение могло повлиять? Все возможно. К факторам риска внимание особое. Даже время консультации у доктора для таких пациентов увеличено, а желающие смогут наблюдаться и дальше. Ожирение, курение и как они действуют. Вот мы уже наглядно показываем после этих обследований, как действует отрицательно на организм. Низкая физическая активность тоже. Выездные формы работы поликлиники практиковали и в прошлом году. В результате таких осмотров находят и онкологию, и предраковые заболевания, и сосудистые нарушения. Поэтому медики готовы сотрудничать с любыми учреждениями города. Работающий человек, учащийся человек порой не имеет возможности, а иногда и желания прийти к нам, к сожалению. Поэтому мы рады общаться с теми организациями, которые идут к нам навстречу, которые принимают нас на своей территории. Западно-Сибирский колледж стал первым в списке на диспансеризацию, но на очереди и другие образовательные учреждения, а также Тюменский индустриальный. Юлия Сауляк, Алексей Красных, Тюменское время. Носоглотка – одна из важнейших частей человеческого тела. Ее строение довольно простое. Это скорее даже не орган, а полость, которая находится в черепе человека на уровне скул и соединяет носовую и ротовую полости. Функции, которые выполняет носоглотка, довольно обширны. Если же изучать ее строение в целом, то в ней находятся миндалины или гланды, которые являются частью иммунной системы и выступают в роли стражей для вирусов на пути в организм. А еще слизистые оболочки, обонятельные рецепторы и очищающие поверхности. Всего насчитывается более десятка заболеваний, которые так или иначе связаны с носоглоткой. Например, ларингит, фарингит, ангина. Однако нарушения этого органа также могут являться причиной раздражающих звуков, которые мы называем храпом. Только представьте, 30% людей на Земле храпят. А поскольку многие из нас живут не одни, то получается, что от этого страдает не меньше половины населения планеты. Так чем же опасен храп и как от него избавиться? Говорить сегодня будем именно об этом. Напомню, мы работаем в прямом эфире, у вас есть возможность задавать вопросы доктору по телефону. Александр Викторович, здравствуйте. Здравствуйте. Александр Викторович, так что же такое храп, собственно говоря?
Вообще храпом, или в медицинской терминологии называется ронхопатия, это называется звук, издаваемый человеком во время сна при прохождении воздуха через верхние дыхательные пути. Но когда мы спим, у нас у всех проходит воздух через верхние дыхательные пути. Почему тогда возникает храп? Причины для храпа это не одна, это несколько причин при возникновении храпа. Одна из причин – это затрудненное носовое дыхание ввиду различных заболеваний, излишний вес, конституциональные особенности организма и излишняя подвижная небная занавеска. Вот эти основные причины, которые вызывают храп. Александр Викторович, вот какие бытуют мнения по этому поводу. Ну, вот, например, храпят обычно мужчины среднего возраста и с избыточным весом. Но, по-моему, очень такое распространенное мнение. Так ли это на самом деле? Это в самом деле так. В основном более подвержены, если опираясь на статистику как отечественных, так и зарубежных авторов, храпят храпом страдают около 40% мужчин и около 20% женщин. А про лишний вес, кстати? То, что касается излишнего веса, это является также одной из причин, которая вызывает храп. И мужчины, чаще мужчины, нежели женщины, имеют гиперстенический тип строения. И вот те мужчины, которые... Крупные мужчины, которые обладают короткой и толстой шеей, они более подвержены храпу. И плюсом еще, когда наслаивается излишний вес, вот и вызывает храп. Понятно. Поэтому это мнение... Оно верное. Абсолютно Александр верное. Викторович, у нас есть телефонный звонок. Мы слушаем вас. Говорите, пожалуйста. Здравствуйте, говорите. Здравствуйте, у меня вот такой вот вопрос. Говорят, что от храпа в основном страдают люди в полной комплекции, а у меня получается наоборот. Я достаточно худощав, но тем не менее храп присутствует. Вот можно ли как-то от этого избавиться, но без операции? Спасибо. Спасибо. Достаточно худощавый, но все равно храпит, и хочется избавиться нашему зрителю, но без операции. Как правило, с операцией или без операции человеку необходимо, чтобы его осмотрел врач, разбираться, и дальше уже решил. Если у него отсутствует затруднение носового дыхания, имеется отсутствие перерастяжения небной занавески, в некоторых случаях, не в некоторых, в половине случаев, а то и в большинстве случаев приходится прибегать к консервативным методам лечения. Не все люди оперируются. Не все люди оперируются. Ну и еще хочется напомнить то, о чем мы говорили ранее, что не только избыточный вес, исключительно худые тоже страдают от храпа. Абсолютно. Александр Викторович, еще хочу я озвучить одно мнение. Храп всегда указывает на те или иные проблемы со здоровьем. Вот храп – это всегда нездоровое все-таки явление? Или, это такая вот физиологическая особенность в некоторых случаях? У храпа тоже есть различные степени. Так. Вот если у человека, допустим, позиционный храп, это то есть, что когда это человек спит только, на спине у него храп есть, на боку храп у него пропадает. Либо когда человек заболел острым респираторным заболеванием, появилось затруднение носового дыхания, как эти симптомы все ушли, ОРЗ, и храп ушел. Вот в этом случае переживать особенно не нужно, да? О храпе особенно не нужно. Но если у человека храп присутствует и во время сна, и на спине, и на животе, и на боку, вот это уже стоит задуматься, и надо обратиться к врачу. И выяснять причины, да, скорее всего? Выяснять причины, и вред здоровью приносит не именно звук храп, а храп, как правило, и при его развитии этого заболевания в конечном итоге переходит в приступы апноэ. Вот об этом мы обязательно поговорим, но чуть-чуть попозже. Я пока еще одно мнение хочу озвучить. Больше всего храп мешает как раз не храпящему, а находящимся рядом людям. Я тоже так думала, если честно, потому что, спит ведь человек, храпит себе и храпит, а мы страдаем рядом спящие, Александр Викторович. Или они тоже не высыпаются? Это неправильное мнение. Неправильно.
Страдают как и окружающие люди, так и сам пациент. Абсолютно в равной мере. Если у окружающего человека в большинстве случаев есть возможность куда-то уйти в другую комнату, допустим, то у человека, страдающего храпом, как говорится, сам от себя не избежишь. Понятно. Александр Викторович, ну, как вы понимаете, в народной медицине тоже очень много рецептов. В частности, Анастасия Щербакова сегодня приготовила рецепты избавления от храпа. Давайте посмотрим. Самое народное, доступное и простое средство от храпа – капуста. Берем свежий капустный лист и крошим его мелко-мелко. Добавляем мед, столовой ложки будет достаточно. И съедаем эту смесь перед тем, как ложиться спать. А можно выжать стакан капустного сока, смешать его с медом и выпить на ночь. Курс лечения 4 недели. Кстати, мед можно использовать и без капусты. Просто растворите столовую ложку в стакане теплой воды и выпейте перед сном. Такой напиток успокаивает и хорошо нормализует сон. Бабушки советовали лечить храп печеной морковкой. Есть сладкое лекарство следовало 3 раза в день. Еще один вариант – за пару часов до сна закапывать в каждую ноздрю по капле облепихового масла. Результат увидите через 2 недели. Поможет и целебный травяной сбор. Смешайте вместе 1 чайную ложку корня сабельника, столовую ложку ягод черной бузины, 2 столовые ложки репейника и 1 чайную полевого хвоща. Можно измельчить эту смесь в кофемолке, а потом залить столовую ложку порошка стаканом кипятка. Настаиваем лечебный чай в течение часа. И принимаем по столовой ложке 5 раз в день до полного излечения. А пока любимый человек все еще продолжает похрапывать, наберитесь терпения, попробуйте сказать себе: как красиво спит, музыкально, талантливо. И вот увидите, с таким настроем вы справитесь с проблемой гораздо быстрее. Анастасия Щербакова, Антон Пригорницкий. Тюменское время. Александр Викторович, а могут ли вот такие вот советы помочь избавиться от храпа? В частности, вот закапать масло, например, или мед выпить? В моей практике пациенты, обращающиеся с проблемой храпа, как правило, используют уже все народные рецепты, эффекта, как правило, не достигается. Дорога одна, да, все равно к доктору. Тем не менее, они все равно оказываются у врача. Понятно. Ну что же, готовьте свои вопросы доктору. Мы продолжим через несколько минут. Оставайтесь с нами. Храп – это серьезное заболевание, которое при несвоевременном лечении способно повлечь за собой множество негативных последствий для здоровья больного. Нервозность, раздражительность, сонливость, нарушение работы органов сердечно-сосудистой системы, развитие синдрома обструктивного апноэ. Мы продолжаем. Александр Викторович, ну прежде чем мы продолжим и поговорим о самом главном, пожалуй, да, осложнении – это апноэ, у нас есть телефонный звонок. Ответим на вопрос. Мы слушаем вас. Говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Валентина Ивановна. Вот вы знаете, я храплю так искусно, с присвистом, что мне невозможно даже ехать в санаторий. Вот мне скоро ехать в санаторий, отдыхать, так мне не находит никакую комнату, даже куда меня поселить. Вот я в служебном помещении там на диване сплю. Прямо стыдно, и я не знаю, что делать. Обращалась к лору. Мне сказали, что у меня все нормально, вот, значит, со всеми этими там, поэтому я купила специальную подушку. Мы поняли вас. Которой, значит, но все равно вот я храплю. Мне стыдно, но я не знаю, что делать. Помогите, пожалуйста. Мы поняли вас. Стесняется женщина даже в санаторий ехать. Храплю, говорит, с присвистом, даже боюсь с кем-то в комнате жить, и будет неудобно, и подушка специальная, и вроде бы никаких вот таких особенностей не выявили, насколько я понимаю. Я несколько послушал, не разобрал. К врачу-то обращался? Ну, видимо, человек? нет. По поводу храпа, видимо, не обращалась женщина у нас. Я думаю, прежде чем использовать, уже человек использовал там все народные методы, я так понимаю, надо обратиться к врачу. Обязательно нужно обратиться к врачу. Причем мы уже с вами говорили, что тут может быть еще ведь и повышенное давление и так далее, какие-то такие вот сопутствующие заболевания, да, в связи, может быть, с возрастом и так далее. Это уже осложнение. Это уже осложнение. Осложнение храпа и, в частности, апноэ.
Это Понятно. осложнение уже в виде там, артериальной гипертензии, ишемической болезни сердца. Александр Викторович, вот если человек собирается поехать через какой-то период, я так понимаю, вот в санаторий, ему сейчас обратиться есть смысл? Вот сколько занимает лечение, например, если оно понадобится? Если занимает лечение, то занимает около 1 месяца. Месяца. Если оно нужно. Если оно нужно, если нужно как-то хирургически коррегировать это состояние. А если медикаментозно? Если медикаментозно, то сейчас в аптеках продаются очень множество различных кап, различных медикаментозных препаратов, которые можно использовать. Но опять же хочу сказать, не при всех случаях храпа можно обойтись медикаментозными препаратами. Понятно. Самое главное, обратитесь к врачу. Александр Викторович, есть еще у нас телефонный звонок. Мы слушаем вас, говорите. Добрый вечер. Меня зовут Людмила. Вот моему внуку 5 лет. Ну, храпит так, позавидует любой мужчина. Обращались к лору, у нас аденоиды. Но оперироваться рано, сказали, ничего особенного пока нет. Но невыносимо с ним спать. Боюсь даже с ним засыпать. Задыхается ночами. Мы поняли, да. Александр Викторович, 5 лет ребенка, аденоиды. Почему рано оперировать? Обычно у детей храп возникает на фоне гипертрофии, Ну, как раз аденоиды, получается, да? То, что вот и поставили. На фоне гипертрофии лимфоидного кольца, а именно аденоидных разрастаний, либо глоточных, гипертрофии глоточных миндалей. Но, как правило, это на фоне аденоидных вегетаций. А что делать сейчас? Если у ребенка появился храп и имеются аденоиды, у ребенка во сне открыт рот, врач обратились уже к врачу, я так понял. Врач сказал, не надо пока оперировать. Я думаю, есть смысл повторно обратиться к врачу, но это уже... Возможно, уже надо прибегать к оперативному лечению. Понятно. Александр Викторович, мы спросили у тюменцев, почему человек храпит и как от храпа избавиться. Очень интересно, я думаю, будет посмотреть. Это я не знаю, это сердечная болезнь. И как от нее избавляться, я тоже не знаю. Я сама храплю. Причин может быть много, почему храпит. Но говорят, что часто помогает, если на бок лечь. Не знаю, как избавиться, потому что сосуды не работают, так считаю. Храпит – это, во-первых, возрастное. Как избавиться? Есть, говорят, какие-то приспособления, но я не знаю. Но это возрастное, скорее всего, ослабевает перегородка где-то, и поэтому человек начинает храпеть. Ну, почему? Потому что у него там что-то мешает ему, я так понимаю. Крепко спит. Как избавиться? Не спать-то крепко. Там просто нарастание лишнего кожи или, я не знаю, каких-то, получается. Поэтому только оперативно можно брать. Это, судя по всему, какая-то болезнь. Храпят, по-моему, когда на спине вот спят, по-моему, храпят. Ну и это на животе может быть иногда. Вот. Мне кажется, на боку надо спать. Александр Викторович, ну кое-что знают, да, тюменцы о храпе? В принципе, наши граждане нашего города, мысли у них верные. У кого-то это возникает с возрастом, у кого-то это... В общем, на собственном опыте, наверное, позиционный храп возникает. Кому-то, в самом деле, помогает смена положения, у человека храп исчезает. Александр Викторович, мы обещали поговорить о самом главном все-таки. Вот о остановке дыхания во время сна при храпе. Человек сам как-то может почувствовать вот это состояние опасности, либо это только окружающие могут оценить, что такое происходит с ним во сне периодически? Как правило, человек, у которого уже появляются приступы апноэ, человек в течение ночи многократно просыпается и, как следствие, утром чувствует повышенную разбитость, в течение дня повышенную утомляемость, человека преследуют головные боли, повышение артериального давления. И, как следствие уже этого, эти люди подвержены возникновению инфаркта миокарда, острого нарушения мозгового кровообращения, ну и других тяжелых последствий для здоровья. А вообще вот полная остановка дыхания может произойти? Есть такой риск при храпе?
Нет, как правило, человек возникает, остановка дыхания возникает на какой-то непродолжительный период времени. Ну, этого непродолжительного периода времени, если за ночь у человека приступов апноэ бывает у людей более 100, более 200. 100 и 200? 100 и 200 апноэ. Человек, конечно... То есть на здоровье это сказывается? Абсолютно. Понятно. Итак, самое главное, что делать? Вот прежде всего, к какому врачу тогда обращаться, если есть вот такие уже Прежде признаки? всего, людям, страдающим храпом, надо обратиться к врачу-отоларингологу. После осмотра лор-врач, как правило, даст какие-то рекомендации, либо рекомендации консервативного характера, либо отправит на дальнейшее обследование к врачу-сомнологу, либо тоже к лор-врачу, который занимается хирургической коррекцией храпа. Ну что ж, спасибо вам большое, Александр Викторович, за то, что пришли. Хочется пожелать, конечно же, здоровья вам и вашим пациентам, и всем нам спокойных, счастливых ночей. Спасибо. Спасибо. Итак, алкоголь, снотворное, кофе перед сном – все это вызывает храп за счет расслабления мышц горла и сужения воздушных путей. Плотный ужин и жирная пища также сужают воздушные пути, но слегка иначе, уже из-за давления на диафрагму. Курение тоже часто становится причиной храпа, не говоря уже про вред здоровью в целом. Всем курильщикам, которые издают во сне рулады, можно в первую очередь посоветовать расстаться с вредной привычкой. Если же у вас лишний вес, это тоже может быть причиной ночных трелей. Худейте. Это поможет уменьшить храп, устраняя любые преграды в верхних дыхательных путях. И еще, старайтесь спать на боку. А чтобы приучить себя к этому положению, пришейте сзади одежды, в которой спите, карманы, положите в него теннисный мяч, чтобы становилось очень неудобно каждый раз, когда вы попытаетесь лечь на спину. Древний китайский философ Лао Цзы говорил, что вода приносит пользу всем существам. На многих спа-курортах Европы и Азии косметологические процедуры в ваннах и бассейнах приобретают особую популярность. Одной из таких является ватсу – водная терапия с элементами японской техники массажа – шиатсу. Какую пользу приносит это волшебное сочетание, узнаем прямо сейчас. Всем привет! Это рубрика «Спорт на здоровье». Я Игуль Рахматуллина. Сегодня расскажу, что такое ватсу-терапия. Как бы я лично описала, что это, но это, знаете, нечто среднее между плаванием и массажем. И такая польза получается 2 в 1. Для Тюмени достаточно новое направление, которое мало кто предлагает. О пользе и есть ли вред, узнаем у инструктора по плаванию Светланы. Светлана, здравствуй. Здравствуйте, Айгуль. Начнем с противопоказаний. Они такие же, как и при посещении любого бассейна. Есть абсолютные и относительные. Абсолютные противопоказания – это признаки ОРЗ, ОРВИ, любые вирусные инфекционные заболевания, высыпания на коже, аллергические проявления и приступы эпилепсии. И относительные противопоказания – это первый триместр беременности. Что касается вреда, если следовать тем инструкциям инструктора и при отсутствии противопоказаний, вреда не будет. Достигается растяжка, мягкая очень растяжка позвоночника за счет глубокого расслабления мышц и релаксация, потому что ватсу выполняется только в теплой воде. Спасибо, Света. Будь здорова. Спасибо вам. А сейчас о том, в какой одежде предпочтительнее заниматься ватсотерапией. Каких-то особых требований в ватсотерапии нет, но правила есть правила, и их все-таки необходимо соблюдать. Что касается посетителей. Посетители обязаны быть в купальнике, и волосы их должны быть обязательно убраны в пучок. И, кстати, принципиально, чтобы на голове не было резиновой шапочки. Специалисты говорят о том, что с резиновой шапочкой не удастся добиться полной релаксации головы. Ну и, конечно же, как в любом виде спорта, украшения здесь лишние. Что касается инструктора. Инструктор, конечно же, должен быть в гидрофутболке. Все почему? Потому что между посетителем и инструктором происходит телесный контакт. Ну и гидрофутболка – это, знаете ли, такая одежда с эстетической точки зрения весьма подходящая. Волосы в данном случае могут быть убраны наверх, и резиновая шапочка не возбраняется. А еще к экипировке используют специальные флотсы. Они нужны для того, чтобы тело находилось на поверхности воды. Сейчас инструктор вам покажет.
А теперь где заниматься, с кем и сколько это стоит? ВАЦУ-терапию в Тюмени мало кто предлагает. Чтобы делать этот вид массажа, специалист должен быть сертифицирован. Поэтому прежде чем начинать, поинтересуйтесь насчет вот этого документа. Этот сертификат выдает международная организация по водному бодиворку. Что касается сеанса, он длится от 30 минут до часа. Цена одного посещения в среднем 1500 рублей. Подведем итог. Главная польза ВАЦУ-терапии – это релаксация. Вреда нет при соблюдении всех рекомендаций и правил. Экипировка, купальник для посетителя и гидрофутболка для специалиста. Цена 1500 занятия. Мы напоминаем наши советы общие. Не забудьте проконсультироваться с врачом. Я Айгуль Рахматуллина. Всем физкульт-привет. Любите себя и будьте здоровы! Насколько здоровье зависит от генов и что такое орфанные заболевания? Об этом и не только будем говорить далее. В пользу онкобольных теперь путь к необходимым лекарствам для пациентов с этим заболеванием стал проще. Укрепить и защитить. Как помочь детям, которые часто болеют? В Тюмени разработали специальную программу. Ничто не забыто. Один из силовых видов спорта переживает второе рождение. Кого тренеры приглашают в секции? В прошлом году 15 человек обратились в Департамент здравоохранения с вопросами о выдаче обезболивающих препаратов для онкобольных. Эта тема на особом контроле в Тюменской области. Долгое время из-за жестких условий за оборотом наркотиков даже тяжелые пациенты вынуждены были постоянно приходить на прием. Но вот за прошлый год произошли существенные перемены в пользу больных. Она знает, что такое нечеловеческая боль. В свои 72 Лидия Русакова уже год живет только на сильных обезболивающих препаратах. 4-я стадия рака желудка, операция, химиотерапия и спустя время метастазы в позвоночнике. Долго подбирали лекарства для снятия боли. Кололи морфин, от него были галлюцинации. Попробовала морфин. И я поняла, что это очень тяжело для меня. Еще пару лет назад преимущественно ставили морфин. Уколы при этом делаются 4 раза в сутки, в том числе и ночью. Сейчас, если нет противопоказаний, стараются выписывать вот такие пластыри. Получается, трансдермальный пластырь, он действует постепенно 3 суток. Постепенно по маленькой дозе. Здесь в инъекционном доза сразу получается большая. Но морфин, он достаточно очень сильный, затормаживает все функции и действия организма. Медсестра Люба в стационаре для онкобольных приходит облегчать страдания. Теперь у пациентки Русаковой новое обезболивающее. Маленький пластырь способен на 3 суток избавить от мучений. Защитную снимаем пленку и фиксируем. Это все наркотики, отпуск строго по рецепту. Их выписывают самым тяжелым больным с 4-й стадии. 2 года назад в стране произошло несколько суицидов, когда люди не смогли вовремя получить обезболивающие лекарства из-за бюрократических проволочек. Поэтому в 2016-2017 годах тема доступности препаратов стала на особом контроле в здравоохранении. Оперативно пересмотрели и упростили нормы выдачи. Во-первых, нужно сказать, что увеличен срок действия рецепта. Вместо 5 дней сегодня он 15 дней составляет. Во-вторых, на сегодняшний день медицинская организация не вправе требовать возврат пустых ампул у пациента от наркотических препаратов. Ну и в-третьих, сама процедура выписки, она также поменялась. Сейчас только первую выписку делает врачебная комиссия, а далее рецепты выдает обычный лечащий врач. Стараются максимально упростить и прием обезболивающих, поэтому стараются сделать упор на пластыре. За прошлый год в регионе их выдавали онкобольным уже в 3 раза чаще. В области на это потрачено почти 5 миллионов рублей. Марина Климович, Евгений Доценко, Тюменское время. Знание генетических причин заболеваний, в том числе и редких, это прежде всего способ найти путь коррекции нарушения. Очень многие заболевания сегодня лечатся и успешно. Для других врачи могут предложить способы терапии, которые существенно улучшают качество жизни. Как избежать появления генетических отклонений в семье? Проявляются ли наследственные заболевания с первых дней жизни ребенка? Об этом поговорим через несколько минут в студии с Валентиной Михальчук, врачом-генетиком областного перинатального центра. Кстати, по инициативе Европейской организации по изучению редких болезней 29 февраля признан Международным днем этих заболеваний. Однако в невисокосные годы праздник отмечается 28 февраля. Его цель – привлечь внимание общественности к проблемам людей с редкими заболеваниями, а также повысить осведомленность о них и их влиянии на жизнь людей.
Несмотря на разные симптомы и последствия таких болезней, проблемы большинства пациентов, у которых они наблюдаются, схожи. Это недоступность правильной диагностики, запаздывание с постановкой диагноза, отсутствие качественной информации, научных знаний о заболевании и трудности в получении лечения и ухода. И прямо сейчас мы поговорим о том, с какими редкими заболеваниями сталкиваются тюменские врачи. Валентина Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. Но прежде всего, что такое орфанные или редкие заболевания? Что это значит? Это один случай там, на 10 тысяч или там, на 20 тысяч или еще больше? В списке разные заболевания, и они по-разному встречаются. Допустим, фенилкетонурия, то, что мы выявляем у новорожденных, практически с 92 года по Тюменской области встречается фенилкетонурия 1 на 10 тысяч новорожденных. То есть в год у нас появляется 2 малыша, потому что в среднем где-то 20, 24, 25 тысяч родов у нас проходит по югу Тюменской области. И есть года, когда у нас даже 6 деток было. То есть вроде бы количество родов такое же, 25 тысяч, а вот статистику немножко изменили. Фенилкетонурия, вы уже сказали, это одно из редких заболеваний. Что это за заболевание? Это нарушение обмена аминокислоты фенилаланина. Мы все знаем про белки, что есть углеводы, жиры, белки. Так вот, одна незаменимая аминокислота не перерабатывается в организме определенных людей. Это наследственное заболевание, но не так, что из поколения в поколение. Папа с мамой абсолютно здоровы, у них в родне все здоровы, и вдруг случайно появляется этот ребенок. Это заболевание передается аутосомно-рецессивно, то есть скрытое наследование. В школе мы это все в учебнике биологии читали. Есть признаки, передаются из поколения в поколение, а есть признаки рецессивные, скрытые. Они молчат в ряду поколений, пока не встретятся 2 человека с одинаковыми мутациями. Понятно, Валентина Владимировна. Но, как вы понимаете, интернет – это наше все сейчас. И вот что в интернете пишут о редких заболеваниях. Несмотря на развитие медицины, многие мамы спрашивают друг у друга, в том числе и в интернете, делать ли малышу диагностику на генетические заболевания. Вот что вы скажете на это? Ну, обязательно. На 4-е сутки после рождения из пяточки у всех малышей берется по государственной программе кровь на анализ именно на те заболевания, которые, если рано выявил, вовремя назначил лечение, они не проявятся клинически никак. И даже то заболевание, о котором мы говорим, о фенилкетонурии, если вовремя диагноз поставлен, вовремя назначено лечение, и родители его выполняют, это обычные дети, из них вырастают обычные люди, которые заканчивают школу, поступают в институты, благополучно заканчивают, создают свои семьи. А вот если бы этого не было, и те мамы, которые отказались от диагностики, а потом заболевание это начинает проявляться само без лечения в 6 месяцев, в год. То есть мы этим мамам можем сказать, что однозначно они могут, конечно, делать анализ. Да. Однозначно. Хорошо. Да. Валентина Владимировна, еще один распространенный вопрос на форумах. В каких случаях супругам, ожидающим рождения ребенка, стоит посетить генетическую консультацию? Ну, вообще, всегда говорилось о том, что все семьи должны иметь генетический паспорт. И как минимум это хромосомный паспорт обоих супругов. Потому что вот эти соединения хромосом, они могут давать высокий риск, иногда 100%. То есть не надо ждать, когда 3 неприятности в семье, а потом уже генетику, 3 неудачных беременности или больной ребенок, а потом генетику. Конечно, вот лучше ситуацию предупредить, да? Да, если планирует семья уже ребенка, то надо все-таки обследовать. То есть, получается, до зачатия лучше? До зачатия. До зачатия, хорошо. И еще, Валентина Владимировна, встречаются в интернете такие крики души. У ребенка генетическое заболевание, меня просто парализовало. Не могу ни есть, не могу спать. Вот что делать в этом случае? Вот когда... смотря какое. Вот некий диагноз. Давайте хотя бы вот так вот возьмем. Что родителям делать? Вы как-то работаете вот с родителями? Как-то врачи само их по себе. То есть, вы понимаете, когда мы выявляем, допустим, ребенка с фенилкетонурией или подозрение, мы вызываем родителей к себе на прием сами. Не они
не приходят, мы их вызываем. И у нас есть специальная литература, где, ну вот, первые брошюры, они так и назывались «Как жить с фенилкетонурией». То есть надо объяснить, что они будут просто вегетарианцами, у них будут просто особенности в питании и никаких больше проблем. Нужно только выполнять то, что будет рекомендовать генетик. И все. Но с генетиком встречаться придется всю жизнь этого человека. То есть я не могу сказать, что мы, допустим, до 18 лет ведем, а потом мы прекратили их наблюдать. Нет, то мы есть должны... всю жизнь. Да, всю жизнь, понятно. Валентина Владимировна, мы спросили у тюменцев, какие редкие заболевания они знают. Давайте посмотрим. Затрудняюсь назвать редкие. Я бы скорее назвала свои собственные. Теперь редкими стали чума, холера. Но и то они появляются. Раньше они были. Сейчас они являются уже редкими. Несворачиваемость крови. Царская болезнь. Если человек, то есть, поранится или что-то с ним случится, побежит кровь, то она будет просто бежать и не сворачиваться, не запекаться. Дифтерия, гепатит С, но пока редкая. Редкая болезнь, рак, наверное. Скарлатина. Это сыпь такая, скарлатина. Корь тоже в основном дети болеют. Пожизненная заместительная терапия ферментами, в частности, панкреатический микрион, и иначе легочные формы, хронические пневмонии, кишечной непроходимости и всякие нарушения, так скажем, питания возникают. Поэтому достаточно редко заболевание генетическое. Вот были в этих ответах действительно редкие орфанные заболевания? Да, 2 прозвучало. Это гемофилия, икс-цепленное заболевание. Женщина здорова, а у нее могут родиться мальчики, больные гемофилией. Да, это на самом деле редкое заболевание, но сейчас наблюдают их и лечат. И второе – это муковисцидоз. Заболевание, которое нарушает работу хлоридов и натрия. Ну, в общем, достаточно сложная система. Она поражает весь организм. Частые бронхолегочные, кишечные заболевания. Да, то есть из всего вот получилось 2 заболевания. Было все-таки Они входят в список 24 орфанных заболеваний, которые сейчас государство, конечно, обеспечивает лечение. Валентина Владимировна, скажите, пожалуйста, все-таки от кого больше здоровья зависит? От папы, от мамы? Вот как эти гены совпадают вообще? Это как-то вот вообще случайно происходит? Или все-таки можно как-то вот просчитать? Да, элемент случайности, конечно, есть. Но половина папы, половина мамы, 23 хромосомы папа, 23 мамы, больше-меньше уже нельзя. Обвинять друг друга не надо, да, Нет, если что-то происходит. И рецессивные заболевания, это вот раз все хромосомы парочками, то один носитель, папа, допустим, мама носитель, вероятность того, что у них будет больной ребенок, 25%. Не 100, не 50, а 25%. И вот то заболевание фенилкетонурии – это когда случайно встречаются 2 человека, у которых есть мутации в одной из хромосом. И вот, да, 25% вероятности, что у них может быть ребенок с фенилкетонурией. Вот поэтому мы еще раз должны с вами сделать акцент на том, что до беременности, пожалуйста, обращайтесь и выясняйте всю вот такую свою генетическую историю. Да. Продолжим обязательно чуть-чуть попозже. Зависит ли риск развития орфанных заболеваний от возраста матери и о том, как научиться жить с редким диагнозом? Продолжим говорить через несколько минут. Оставайтесь с нами. Каждый ген человеческого организма несет в себе уникальную информацию, содержащуюся в ДНК. Генотип конкретной особи обеспечивает как ее внешние признаки, так во многом состояние здоровья. Мы продолжаем говорить о причинах возникновения, специфике и методах диагностики и лечения редких орфанных заболеваний. Валентина Владимировна, ну вот вообще, насколько успешно сейчас лечатся такие вот редкие заболевания? И прежде всего, от чего зависит успех лечения? Вот какова тут роль родителей? Роль родителей вообще огромна, потому что недостаточно выявить заболевание, даже назначить лечение, его же надо выполнять. Ребеночек маленький, пока он себя не может осознавать как человек, пока он не осознает, что да, ему это надо для того, чтобы он был здоров, то есть я выпил таблетку,
Для чего его спрашивают? Почему ты вот так бдишь, что вовремя надо выпить? И в 12 лет мальчик говорит, для ума. Он понимает, что если он не выпьет препарат, допустим, то могут быть проблемы. Для ума, а чтобы в школе хорошо учиться. То есть, наверное, мы не изменим мутацию ДНК, мы не меняем. Мы смотрим, как протекает заболевание и где надо изменить течение, чтобы оно не проявилось и не пошло дальше. А всего-то-навсего изменяем просто в питании. Специальные белки даются, там нет фенилаланина. То есть эти дети не получают то, что не могут переработать. А все остальное, фрукты, овощи, они получают, как все обычные люди. Понятно. А есть вот в вашей практике такие случаи, когда родители отказываются принимать лечение? Есть. Сначала, когда ребенок маленький, они не замечают. Ну да, вроде как мы его маленького-то провели, они наслушались, потом постарше стал, уже с общего стола начинают кормить, кровь уже изменяется. И вот этот непереработанный материал, он остается в организме и нарушает работу головного мозга. Охватились они в 14 лет. Иногда это тогда, когда ребенок уже убегает из дома. И они приходят ко мне, возвращаются, плачут. Я не могу изменить, потому что чем мы раньше начали лечить, тем серьезнее вот эта вся проблема. А если ребенок в 12 лет понимает, я выпил лекарство для ума, а им вот его приучили к этому, а другого не приучали родители, сказали, ой, да, особенно бабушки, да что это ему нельзя, другое нельзя, да все вот можно, и шоколад-то мы ему дадим. То есть а роль как это родственников, да, она огромна. Конечно. А он попробовал маленький кусочек шоколада, то, что ему нельзя, понял, что это вкусно, и попробуйте потом проконтролировать дорогу от школы до дома, чтобы не было нарушений диете. Потом начинаются слезы, но изменить очень сложно. Валентина Владимировна, вот еще есть какие мнения по поводу генетических, скорее всего, в том числе редких заболеваний. Генетические заболевания – результат плохой наследственности. Вот что вы на это мнение можете сказать? Вот мутации, да, они передаются по родословной скрытой, но ведь часть мутаций бывает де-ново, то есть вновь появившиеся, и это зависит от нашей экологии, от внешней среды. Ничем мы не сможем вот проконтролировать никаким образом. И также внешняя среда нас лучше, наверное, вряд ли станет в ближайшее время. То есть эти мутации, они все равно будут происходить. И опять же никаких обвинений в адрес друг друга, Нет, да, по этому поводу. Какие? Понятно. Ну что, мы воздух почистим, воду почистим. Я с вами согласна. Химические препараты все уберем из окружающей среды. В ближайшее время это невозможно. Еще хочу одно мнение озвучить. Риск рождения ребенка с серьезными проблемами здоровья возрастает с возрастом матери. Но часто... Орфанные заболевания к этому не относятся. Не относятся. Давайте еще раз об этом скажем. Не относятся. Орфанные заболевания не относятся. Они не зависят от возраста. Они зависят от нашей родословной, что мы себе скрыто принесли из ряда поколений, плюс случайные встречи. А вот от чего зависят редкие заболевания? От кровно-родственных браков. Вот если носители одинаковые, то где они чаще встретят? При кровно-родственном браке. Вот там вероятность орфанных возрастает. Понятно. Ну что ж, Валентина Владимировна, спасибо вам большое. Было очень интересно с вами сегодня побеседовать. Здоровья хочется пожелать вам, конечно же, всем приходящим парам к вам и всем малышам, которые появятся на свет. Большое спасибо. Спасибо. Психологическая реабилитация при серьезных хронических заболеваниях играет огромную роль. Уверенность больному и его родным придает общение с людьми, у которых такой же недуг, как у близкого человека. Этот опыт чрезвычайно полезен, и очень важно понимать, что только имея перед глазами достойный пример того, что не все потеряно, можно настроить человека на нужный лад. Существует несколько простых способов поддержания позитивного настроения. Поменяйте свое отношение к неудачам. Даже из самых сложных и неприятных ситуаций извлекайте позитивные моменты. Ведь это тоже опыт. Если подобное снова возникнет в будущем, вы сможете легче с ним справиться. Очень важно присутствие веселых, жизнерадостных людей в вашем круге общения. Хвалите себя за проделанную работу, важное решение, приняв которое вы получили достойный результат. И даже за самые маленькие подвижки в преодолении болезни.
В медицине есть такое понятие – часто болеющие дети. В эту группу входят те, кто чаще, чем среднестатистический ребенок, переносят острые респираторные заболевания. Что делать, если ваше чадо часто болеет? Какие меры предпринимать, чтобы укрепить здоровье и защитить ребенка, узнали мои коллеги. Термин «часто болеющие дети» появился в нашей медицине еще в 80-х, но сегодня это можно назвать проблемой поколения. По статистике, где-то 60% детской популяции – это длительно часто болеющие дети. Проблема эта комплексная. С 2 лет, по мнению педиатров, у малышей начинается период иммунного спада. В это время отдавать ребенка в сад нежелательно. Лучше переждать этот год дома или же отправить чадо в ясли чуть раньше. Стали появляться дети, которые, идя в детский сад, а сейчас же матери работают рано начинают работать, и вот они в период иммунного спада физиологического в 2 года, они начинают болеть. Они болеют каждые 2 недели. Специалисты одного из реабилитационных центров нашего региона разработали целую программу оздоровления гипоиммунных детей. Они определяют, какими причинами вызваны нарушения иммунитета и подбирают подходящие методики, которых в арсенале немало. Если, допустим, это ребенок с патологией уха, горла, нос, санируем очаги. Если это ребенок с так называемым рецидивирующим респираторным синдромом, то есть вот эти кашли, насморки там ежемесячные, используем там определенный вид аппаратуры, ингаляционную терапию. Очень широко используем спелеотерапию. Программа работает 8-й год. Сначала детей брали только летом, а после полного курса реабилитации врачи полгода наблюдали за их состоянием. Положительная динамика появилась почти сразу. Так укрепление иммунитета стало отдельным профилем санатория. Применяют и новое оборудование, которое разрабатывалось для реабилитации детей-инвалидов. Оздоравливают детишек даже с помощью музыки. Лечебный эффект какой здесь? Это прежде всего противовоспалительный, антистрессовый, который вот сейчас в нашей жизни просто необходим, иммунокоррегирующий и даже для снижения веса. Врачи пришли к выводу, чтобы укрепить иммунитет, в год достаточно 1 курса продолжительностью 21 день. Поддерживать здоровье малыша можно и дома. Чаще гуляйте за городом, можно записаться в бассейн с минеральной водой. Полезны и ингаляции. Хорошо помогают соляные пещеры. Спелеокамеры есть во многих районах города. Екатерина Шадрина, Павел Михайловский, Тюменское время. Спорт, безусловно, помогает укрепить здоровье ребенка. При условии, что нет противопоказаний и занятия выбраны по желанию и по душе. Например, сейчас в Тюмени активно возрождается панкратион. Его можно назвать комбинированным видом физической нагрузки. А еще он закаляет характер, утверждают тренеры. Так что же это за спорт? Прижмись руками, сковай. Сегодня панкратион переживает вторую молодость. Возрождаемый вид спорта гораздо безопаснее своего античного предшественника. Раньше были допустимы укусы и другие жестокие методы. Современный панкратион – динамичная борьба, где есть свои ограничения. Сейчас существует 2 версии. Полноконтактная, с ударами руками в голову. И есть семиконтакт, ограничение контакта, где руками в голову не бьют. То есть она больше для тех, кто борется, кто не хочет там вот именно более жестко работать, да, то есть мы позволяем спортсменам работать в 2 версиях. Я рассчитывал что он больше будет на мне болевой делать, а мне когда удалось сесть сверху и ногой, и на шею начинать давить, и при этом задушить успел. В панкратионе разрешается применять практически весь арсенал технических действий из вольной борьбы, греко-римской, самбо, дзюдо, бокса и других контактных видов спорта. Мамы таким навыкам сыновей только рады. С таким сыном и жить не страшно, да? Нет, конечно, не страшно заступиться всегда за маму. В Тюменской области панкратион пока не очень популярен. Во всем регионе им занимаются 500 человек. Но уже даже есть ассоциация, задача которой – привлечь в спорт максимум молодежи. Тренеры советуют отдавать мальчиков в панкратион с 7 лет. И на выходе мы получаем уверенного в себе мужчину, который сможет не только защитить себя, но и проложить себе дорогу в жизнь, потому что у него будет закаленный характер, он будет уверен в себе, он будет целеустремленным, воспитанным, у него будут правильные ценности. Перспективы у тюменских спортсменов большие. Сборная России всегда в тройке лидеров на поединках международного уровня. К тому же приверженцы такого формата единоборств добиваются, чтобы панкратион стал олимпийской дисциплиной. Ирина Канева, Алексей Красных, Тюменское время. Занимайтесь спортом, следите за своим здоровьем и уделяйте время профилактике. Напоминает наша рубрика «Медицинский гороскоп». Представляем вам прогноз на неделю.
Овен, позаботьтесь о своей дыхательной системе. Сейчас вы можете предотвратить серьезные заболевания. Телец, опасения могут вызывать ваши зубы. Не кусайте, что попало, а если откусили, жуйте аккуратнее. Близнецы, у вас прилив сил. Используйте его для того, чтобы немного размять свои мышцы. Рак. Нынче может пострадать не столько ваше физическое состояние, сколько моральное. Берегите себя. Лев. Вам может пойти на пользу профилактика недостатка кальция в организме. Налегайте на творог. Дева. Разминайте мышцы шеи, расслабляйте глаза и не засиживайтесь надолго на одном месте. Весы. Вам следовало бы помнить, что уравновешенность – это ключ к здоровью и отличному настроению. Скорпион. Обратите особое внимание на то, в каком состоянии находятся ваши коленно-локтевые суставы. Стрелец. Сейчас не время садиться на диету, позвольте себе вкусненькое. Козерог. Генеральная уборка поможет привести в порядок не только квартиру, но и мысли. Водолей. Ваша главная задача – вовремя сделать передышку, иначе сил надолго не хватит. Рыбы. Если вы чувствуете, что вашей коже не хватает увлажнения, добавьте в свой рацион авокадо. Присоединяйтесь к нашим группам в социальных сетях ВКонтакте, Фейсбук, Одноклассники. Пишите вопросы и пожелания. Предлагайте темы для беседы. Выпуски наших программ доступны на официальном сайте телеканала «Тюменское время» и странице на YouTube. До встречи! С вами была Елена Бондаренко. Будьте здоровы!